звук, исходящий из рейки. Очень похоже, что где-то из редуктора. Что же это может быть? Наконечник? Или ее нужно подтягивать? Такой вот металлический звук. Причем, если... Делай! Если я повисаю на рулевой тяге, звук пропадает, то есть люфт убирается. А так вот он есть. Это либо редуктор, либо это под пыльником. Где-то под рулевым что-то.